Привет, Светик, как кот тащится в капсуле на Красном Соколе. Здесь действительно такое ощущение, что можно лететь в космос. Вот хочу я здесь покурить. Светик говорит, ну ты же не индеец, а кто индеец, если не я? Но в принципе, с другой стороны, она права. Что говоришь, в храмах все время курят. Ладан, И т.д. и т.п. Благовония. Ну. Вот смотрите, как интересно. Вот эти какие-то полосы прямо. Полосы на потолке. Как будто разрезы. Разрезы. И вот они такие параллельные. Интересно. Вот. Разрез. Вот. Дальше. И вот они так по потолку, и они везде, как арбуз. Как арбуз. Ну что, загорайте. Не, мне здесь нравится. Расскажите про ваши ощущения, пожалуйста, Светлана Валерьевна. А я там лучше себя чувствую, что ли? Ну, потому что там женская, здесь мужская. Здесь мне хорошо, дух-то у меня мужской. А я в этой. Я здесь сижу, как дома, мне так хорошо. И не мокро, хоть сверху капает водичка. Интересно, откуда она берется? О! Периодически, если приезжать сюда, то, наверное, получишь как Нострадамус кучу всякой информации. Так что будем тут что-то предугадывать. А вон на самом космодроме, на той плите, что здесь лежит, вам как интересно. Кому-то по-другому. Плита отходит. Ушки. Рожки. Сам гранит. Ну что, господин корреспондент, возьмите меня из фоторужья. Моя капсула, моя. Это моя. Вон какие интересные треугольнички на потолке. Во. Оп. Идем дальше. Во. А где что там треугольничек? Сейчас. Вот треугольничек вырезанный. Вот тут тоже какой-то. Что это интересно такое? Ну-ка. Да, проверим. Да, вот прямо. Сейчас выходим уже. Очень хорошо. Мне очень нравится, залезайте. Сейчас просто я тут смотрю, где тут линии разломов у нас какие-то. Смотри, какая вот лесенка. Да, и мне понравились. Вон треугольнички в потолке. Когда они так, вот так. Смотри, линия разлома. Ну вот они ломаются здесь. Опс. Вообще очень похож на дольмена. Да. Дольмен волконский, он напоминает большой камень слонихи, и вход у нее ровно во влагалище. И вот эти вот мешки У нас есть очень... фотки с собой на телефоне, я вам покажу, сейчас вырежете когда. Ну да, это надо добавлять, тут даже для изучения Вот. этих. И это очень похоже на влагалище. Если это храм, то быстрее всего. В те времена по-другому. Это естественные вещи, которые... Да, и когда отсюда выходишь, я говорю, промороды. Раньше уже круглый был, а это вот доделали уже. Вот такого вот он. Да, Вот да, такой да. высоты. Да, вот интересно, здесь тоже треугольники какие-то внизу. Да, ну что? Ну что, давай ты вперед, а я тебя сзади пострахую. Мы выходим. Я сейчас Да, ты могу. выходишь? А все вместе залезаем? Да, давай Ну давай все вместе. Я поймаю. Вот это женская энергетика, чтобы была и мужская. Давай. Я там разбавлю все это дело. Ну давай, ползи. Так.
Ползаем. Так, ползем. Ну, здесь Главное не больше упасть. пространства, чем вдали. Но вот опять же, задняя стенка на полукруглая. Отлично. Вот, и все области есть полукруглые. И вот видите, какие вот разрезы, как будто чик-чик. Ну вот. Ну вот, оно шлифованное, видно. Да, Есть нашлифованное. Вот, и вот как это чик линии такие. А здесь другое ощущение, чем там. А вот можно все посветить? Вот интересно, Да, камень уже как вот будто бы уже здесь вот вывалился, Вот выщелкивается. Вон еще вот они везде, видишь? Я вот для этого свечу, я смотрю, и вон еще вот есть треугольнички, смотри. Да. Временные капсулы. Вон. А мы здесь Вон треугольники, вон. Что-то здесь стояло в этих треугольничках. Прям как ракета, да? Нет, очень похоже на напряжение внутреннее, и она отщелкивается. Знаешь, что ты там вывести? Ну, это ж время, как ты вот всё. Так, я предлагаю всем спеть Ом, сонастроиться, а потом я вам мантру прочту. И что мы получим? А мы посмотрим каждый свое. Так, Если ну вы что ж. почувствуете дискомфорт и не захотите, то можете не петь. Просто ему это очень тема нравится. Ну, и тем более у меня мантра, у меня есть инициация. Я никаких возражений не имею все равно. А я ради научного эксперимента могу и спеть. Нет, Да. просто если кому-то дискомфортно, то вообще не проблема. Ну что, Ом сделаем совместный? Будем? Но я трогать не буду, у меня немножко боль. Чуть-чуть. Да. А это не бог, он Ладно. единый. У меня единый, да, но у меня немножко другое слово. Ну что, давайте попробуем. Кстати, Как будто здесь прям. да, вот почему я согласилась. Такой резонанс я из носа, так, и все дрожит. Еще разочек. Давай. Отсюда звук. Звук прям аж такой. У меня аж получается, зубы дрожат, и губы, реально. То есть такое ощущение, да, что сейчас скала рухнет. Главное, чтобы мы тут скалу не обрушили. Но мы до нас уже были такие. Ну вот, а сейчас это калачакра мантра. Ом ма хум хо хам ша малаварая хум пе. Ом ма хум хо хам ша малаварая хум пе. Ом ма хум хо хам ша малаварая хум пе. Ом ма хум хо хам ша малаварая хум пе. Ом ма хум хо хам ша малаварая хум пе. А вам, Миша, тоже в этой камере больше нравится, чем той? Да, мне обе нравятся. А мне в этой больше. Здесь как-то, да, ну, как сказать, внутренне свободнее. Ну, может быть, та просто была первая, а здесь как-то уже. Там более тягучее. Тягучая? Угу. Ну, мне, по крайней мере, так показалось. Прикольная штука. Ну, она энергетически более, по-моему, сильнее. Та она освобождает, по моим ощущениям, она снимает лишнее. А вот это, по моим ощущениям, она напитывает. Это хорошо. Это мы пошли правильно. Сначала мы там как в мертвую воду, да, потом в живую воду. Мгм. То есть мы очистились от всего того, что нам больше не служит. А здесь мы просим творцов, создателей, силы, которые создавали это место,
наполнить нас теми качествами, дать нам те возможности, которые дадут нам самореализацию и движение вверх. Самых лучших аспектов продвижения. Сейчас смотрю на этот камень, и вот мне кажется, что я возьму как-то и спокойно так отодвину. То есть это даже чувствую, что я его могу спокойно двигать, но он почему-то не двигается. Видится одно, а снимается другое. Там лучше даже полный талант. Я пытаюсь предвидеть что-то, а у меня на камере другие картинки. Так интересно. Пока. Пауза у нас. Пока-пока.